Плохое качество – это трагедия нашего века. А плохие специи – это вообще трагедия на кухне. Как определить, хорошие или плохие специи? Сейчас расскажу. Дамы и господа, добрый день. Сегодня немножко поговорим о специях. До сих пор они драгоценны. Есть величайшие специи, которые достаточно чуть-чуть, чтобы вашим блюдом вообще вкус, вообще аромат. А есть такие специи – не величайшие, можно прямо килограмм, лопату можно туда засовывать, но никакие ароматы, никакие вкусы, а иногда даже вкусы плохие портят ваши величающие блюдо. А как определить специя хорошая, специя плохая? Сегодня поговорим о трех основных специи, которые все величайшие люди используют на кухне. Черный перец. Величайшие. Паприка и корица. Безусловно, есть море нюансов. Расскажем основные, вот так, чтобы вам сразу было понятно. Начнем с перца. Мы взяли два образца, должны определить, какие хорошие, какие плохие. То, что пахнет, то, что... Это серединочка маленького ягодка. Серединочка, она белая, и она очень ароматная. Что происходит? Эта ягода слишком сохнет, и то, что внутри все это аромат, она исчезает, остается только оболочка без вкуса и без аромата. Поэтому нужно определить, сколько из этих ягоды высохли, потому что если у вас есть сухие, это не перец, это полный фигня. Поставим его в стакан, наливаем туда водички, О, вилка, чтобы перемешивать. Теперь мы вот это оставляем на 5 минут и потом к ним вернемся для вердикта. Теперь, как определить корицу? Есть, скажем так, три важные момента. Первый момент, который прямо можно издалека смотреть издалека, вы смотрите, свет. Вы знаете, что корица это кора. Кора. Кура. определенного дерева. Не любого. Не то, что идешь в парк. Есть кору из маленьких веточек. И вот эта кора, которая из веточки, она более рыжая и намного более аромат очень такой насыщенный аромат. Когда вы покупаете целый корица, вы видите, что там кора из веточки, это знак качества. Когда вы молотны, то вы не знаете откуда, с какой коры, скорее из парка, коры из веточки, это очень просто. Кора из веточки, она, как я говорил, более рыженка и более ценна, более ароматная. Кора от большого дерева, она очень коричневая и она не Поэтому смотрите эти два. Сразу можно сказать, что это из некачественной коры, из основного столба, а это кора из веточек. Поэтому уже можно сказать, что это не величайший, это величайший. Но мы должны продолжать. Второй момент. Корица, поскольку это специи, она должна пахнет. Поэтому вы нюхайте ничем и пахнет вот это. Можно еще. Это пахнет гораздо больше, чем вот это. В итоге получается, что если вы будете использовать шипоточку эту или килограмм этого, результат по аромату будет одно и то же. Последний тест для корицы. Наливаем воду. Перемешиваем чуть-чуть. К нашей корице вернемся через 5 минут как определить качество паприки. От чего делается паприка? Берется чили, вот такой перец, ну вот такой перец, вот такой, вот такой, такой перец. Он сушится, должно сушиться правильно, вот так, чтобы он остался таким красным. Иногда что происходит? Он начинает сгнивать, внутри преображается в желтая фигня. И ваш сушеный перец, он такой становится желтым. Поэтому, когда все это превращается в порошок, величайшие люди, которые делают величайшую паприку, они берут только такие хорошие, красные. А те, которые чуть-чуть аферисты. Они туда и добавляют все. Желтенькое и зелененькое вообще. Поэтому, если цвет ярко-красный, либо это качественная паприка, либо его покрасили. А если у паприки вот такие тона с желтыми оттенками, это значит, что добавляет все, в том числе вот эти желтые невеличающие перчи. Может быть даже еще, что туда добавляет кориандр. Это очень Дешевая специя, поэтому чуть-чуть, потом вам продают как паприка. А вы готовите величайшее блюдо, добавляете чуть паприка, у вас все здесь испортит. А кто добавил здесь кориандру? Ну, паприка, вот что, паприка. Аромат. Перец хороший должен пахнет. Вот ничем не пахнет. Ах. Вот это пахнет очень хорошо. Чуть-чуть этого передает вашему блюду идеальный результат. Аромат цвет и вкус. Давайте проверим последний раз наша паприка. Добавлю сюда водички. О, такой аперитивчик. Если вас мучает жажда, можно и пить. Лучше не надо. И оставляем на некоторое время. Мы к этому вернемся. Итак, дамы и господа, наш перец закончил свой тест. Сейчас будем его как-то обсуждать и будет вердикт. О, смотрите, какое количество сухие штуки, которые там внутри пустые. Пустые ягоды — это перец, который без вкуса, без запаха, без ничего. Те пустые, они плавают, поэтому можно их собрать. Вот и посмотреть. Безусловно, для этого эксперимента мы используем одинаковое количество по грамму. У нас здесь пустота. А здесь что? А здесь у нас большая пустота, огромная пустота. Посмотрите здесь и два раза больше, чем здесь. Что это значит? Не вижу. Еще посмотрите, много кусочки. Это значит, что это реально низкого качества ничем не пахнет, никакого вкуса, никакого удовольствия. И еще смотрите, вода коричневая. Что значит, что вода коричневая? Значит, что они сэкономили очень дорогой процесс. Промывание специй. Промывать перец очень важно, потому что фулечки, <сосовый путь> <пец> бушхулечки, всякую шмудочлюли, что <пец> чисто, все это грязный перец. Здесь явно сэкономили, а здесь явно не сэкономили. Вы теперь понимаете, как разобраться с перцем. А если перец молотый, я вам такое скажу. Лучше покупайте его в зернах, потому что когда помололи, быстро теряет вкусовые и ароматные качества. Поэтому если вы хотите, чтобы а, пахнул и чтобы вкус ущий, покупайте зернышки и надевайте прямо на блюдо. Тогда у вас будет всегда величайший Если вы не сможете это делать, тогда покупайте молото Смотрите по свету. Если молотый перец, вот он черный, вы думаете, черный перец уже черный а нет. Если совсем черное, значит, что это фигня, которая пустая. Ее там большинство, поэтому все черное. А внутри хорошего перца, внутри это белое. Он должен быть не совсем черный, а такой немножко беленький. Вы получили почти диплом перцистов. Короче, знатоки. Давайте посмотрим, что произошло с корицей. Кондитера знают, у хорошей корицы у нее есть коллоид гель когда оно в воде она разбукает и получается некое желе шмурдяк корицы, эти гель не видел вообще никогда, посмотрим желе значит это настоящая корица плохого качества, но все таки настоящая, посмотрим вот это О! здесь тоже желе, отлично дамы и господа, мы узнали это не подделка по вкусовым качествам и по ароматным качествам мы поняли, что та корица, которая краснее, это как раз делается из веток, а та, которая темнее, делается из столбы. Та, которая делается из ветка, она лучше. Именно поэтому оно пахнет хорошо. А второй вообще не пахнет. И мы поняли, что здесь не какие-то непонятные добавки, а здесь чисто корица. И здесь, в принципе, тоже. Посмотрим, что произошло с нашей паприкой. Видите, что оно очень мутное. Это знак плохого качества. Посмотрим вот это. Большая разница между твердой частью и жидкой. Тоже непрозрачная, но уже Здесь качество намного, намного лучше. Вы теперь знаете, как отличить величайшую паприку, величайшую корицу, величайший черный перец от невеличайшего. А вдруг, вдруг, кто-то из вас знает какие-то секреты по поводу этих специй, по поводу других специй? Если у вас есть такие фишки, напишите в комментарии, и мы по вашему рецепту будем как раз экспериментировать, будем проверять величайший ли специи подпишитесь на мой канал, нажмите величайшую кнопку, нажмите величайший колокольчик для все новости и вообще прокомментируйте, ставьте лайки, поделитесь с вашими друзьями. В общем, пользуйтесь и до скорого.